тяжело, конечно, но это стоит. Ожидание ребенка это счастье, конечно. Папа, спасибо тебе за сына. Спасибо вам за внука. За клеточку, спасибо тебе. Ну что? Даже не знаю, что. Он довольный, папа. Не открывай, Сережа, ты что? Пускай мужчина растет. Ну ветер такие, ты что? Вырастет, посмотрит. Видит, какой он был, и поймет, кем он стал. Тогда он скажет нам с мамой спасибо. Ты довольна, что тебя братик есть? Да, довольна. Ты будешь ему помогать? Да. А мне будешь помогать? Да. А ты ее любишь? Да. Сильно-сильно? Да. Какую ты больше любишь? Я загубила в машине в деда вчера. Братика. Братика, да? Чи маму ты больше любишь? Братика. Чи Михайлик? И братика, и маму? Квакуха. Все, мам, сели? Помахаем. Все, счастливо. Через год приедем еще. Ага, сейчас. Дождетесь. Пока роддом. Я думаю, что я уже сюда не приеду. Да-да. Mm-hmm.